Всем привет, друзья! С вами я, Никита. Сегодня я вам покажу, как попасть на первый уровень Марианской впадины для новичку. Смотрите, ребят, сначала мы берем, смотрите, сейчас покажу. Если вы играете в фиш, то это, в принципе, для вас, вы можете там пофармиться. Подходим к этому мужику, разговариваем, нажав на Е. Я с ПК, вы можете просто зажав экран. Мы с ним разговариваем, он нам дает бур. Мы собираем все штучки. Берем, подходим, нажимаем на вот эти штучки, подходим с помощью бура. Сейчас я покажу вам, где он меня тут. С помощью бурильщика вот такого нажимаем, и он бурит, начинает ломать вот эти штуки. Мы собираем подводную лодку, она вот тут у нас спавнится. Окей, я вам сейчас покажу. Так вот, мы собрали всю подводную лодку, там мы подходим к этому деду, разговариваем и нажимаем кнопку «Появить подводную лодку». Там она у нас там у нас покажется касцена, нам ее поставим, вот здесь она будет стоять. Так, теперь, у меня она не будет, она у меня не стоит. Так вот, так что я просто подойду к вот этому строителю кораблей. У нас появится подводная лодка. Вот, смотрите. Берем, садимся в нее и нажимаем Q. Или там, я не знаю точно, какие кнопки нужны, чтобы спустить лодку. Там у вас, если вы на телефоне будете играть. Я вот с ПК я просто зажимаю Q. И вот так вот мы спускаемся, и мы, кстати, не умираем, мы просто спустимся. И, кстати, по сути, вроде, если получив вроде там другой костюм, который что-то не посрать ему на низкие... извините. Ему пофиг на низкие температуры, то вы можете просто так здесь проплыть. Но я точно не знаю, ребят. Если я ошибся, и тут нельзя вообще проплывать без подводной лодки, то напишите в комментариях. Так вот, если многие не знают, куда плыть, я вот вам показываю. Плывите как на видео. Да, минус подводной лодки в том, что она поднимается и опускается достаточно долго. И сейчас я вам покажу подсказочку, если вы просто, не знаете, куда вы приплыли просто. Я вам покажу подсказочку, как понять то, что вы по нужному пути плывете. Смотрите, там дальше она будет, подсказочка такая. Если вы правильно плывете, то вы смотрите. Сейчас я вам покажу. Вот, видите, вы увидите такую трещину, как с лавой, и вот такое вот растение, такие водоросли красненького кори. А вот так вот называется вот эта локация, вулканические вентиляции. И, кстати, у нас появляется вот такая штука, как в этом. Ой, я немножко не туда поплыл, ребята. Я просто зажал Q, и я уже спускался. Так вот, у вас появится... Смотрите, если у вас уже есть продвинутый глайдер, то у вас появится вот такая вот шкала, которая вам показывает ваше
ну, температуру. Если она заполнится до конца, то вы умрете. А чтобы она пропала, как у меня, ну, типа, она будет, но у меня не будет, типа, такого, не будет она подниматься, то нам просто, смотрите, мы идем вот к этим кристаллам, с помощью бура их ломаем. Нам нужно найти, мы должны получить будем. Сейчас я вам покажу, у меня где-то оставался. Лавовый кристалл, короче. Вот. Вам нужно будет получить вот этот лавовый кристалл. Чтобы получить такой же костюм и такой же скин на лодочку, вам нужно лавовый кристалл Инферно скрыть. Я покажу во второй части, где вот поймать Инферно скрыть, Аску Игуану и вот такую вот рыбку. Как ее точно